Чтоб не врезались. Публик видеорегистратор. Система. Проехали. Да. Камеру врубай. Почему снимать оптику? Кого ты видишь? Смотри. Кого я вижу? Она может быстро двигаться. Моментально. Лицо снять, наверное, не хочешь? Новый год хорошо праздник. Маленьку не стрелять, наверное. Конечно, большую надо. Не стрелять. Выбирайте самого крупного из кучи. Один уж бежит, что выбирать? Бейте одного. Какой будет? Начинаем. Давай, давай. Твоя лыжня? Вот я в прошлый раз ходил. Все. Один здесь, может быть, я выйду на край. У нас номеров мало, они сейчас будут стоять край деревни. Вот тут внизу. О, нам надо найти испуганную. Они сейчас будут там лежать в середке. Да смотри, а то в своей лыжне пошли. Колька посередке, я бы туда упер. В середину дальше. Сейчас за мной можно. Смотри, ты сейчас на край выйдешь, овраг будет перед смотром. А сколько сейчас получится середины этих оврагов, они сейчас получается, вот ты сейчас спустишься. Может, своей пойдешь лыжней, правда? Я говорю, мы бы сейчас залезли. Ты здесь уже шел. Я вообще обойду сейчас на край, посмотрю, заход есть, нет. И дальним оврагом получается первый овраг, я второго оврага. Край второго, вот этот язык на поле, где выступает, вот до этого языка и сюда. И он спустится и придет сюда к лощине тоже. А Кольки вот сейчас чуть дойти, будет овраг, и край оврага идти и пройдет туда. Получается, он глубинный серийный лес. Вот сейчас пройдет Колька, а ты потихоньку сейчас пройдешь и встанешь, ну, побегут далеко, ты стрельнешь. Они, может быть, на крае. Заходов не было свежих вообще. Есть. Мы сейчас Вот, шли. они сейчас с вечера там будут лежать, и все, какие-то хуй заходы. Они вот на подсолнухе кормятся. Эту половину леса не видел, они сейчас сверху зайдут и все. Ну смотри. Я ему скажу, он с середины леса и туда тоже придет. А я уйду подальше. Ту половину леса проверю. Хули мы сюда шли-то, блядь. Из-за этого врага только они сейчас... Ты видел, они между дедом и дядь Колей прошли на каком расстоянии? Да вот и хер, мы сейчас тут зашумим, и даже если они тут будут, они в лес мырк и все. Они... Почему пошли? Потому что их никто не гонит. Собака, если толком не тянет, нихуя. И поэтому была бы сейчас собака. А если он шуганный, это козел, он отбежал 150 Он наоборот не метров. шуганный, он прячется и все, ему похер. 150 метров отбежал и стоит там. Шуганный, он все знает. Не шуганный был бы, он вообще вылетел. Ты вот сейчас потихоньку по моей лыжне туда придешь, чтобы тебе был обзор. И стой, смотри, в середину леса и туда до оврага. Те разы они краем пробежали овраг, сюда убежали на поле. А ты сейчас станешь и этим краем лёжки были тоже вот сейчас. А мы сейчас сколько до первого оврага дойдет, пойдет тут, а я вокруг леса обойду. Понял? Потихоньку не шумите, смотри. Распедалили.
Быстрое перемещение на лыжах. Спортивная охота. Я сейчас снимаю прицел и банку. Потому что толку нет ни от прицела, ни от банки в таком лесу. Хотя, в принципе, прицел можно не снимать. Прицел можно будет сдернуть резко. Я дурью страдаю. Сейчас они, если дальше будут далеко где-нибудь. Хотя, хрен их знает. Давай снимем, попробуем. Чисто на удачу. Где эти? Где елки? Край, заход, лыжня, чья? Вот тебе, Господи, собаки хоть обрадуются, на дальше пойдет. Намотал это все. Вот здесь на лыжах кто-то юзил, буксовал, тормозил изо всех сил. Это чей след, скажите? Широкие лыжи, Колькины, 10 сантиметров, мои. Какие там следы у тебя? Ну где пионер-лагерь был внизу, где елки, да? Вот что ты говоришь. Ты в одном месте тут разувался, да, Колян? Друзья, сейчас палку будем срубать. На палке ее понесем до машины километра где-то. Может, 1,5. Вот это, я думаю, нормально будет. Вот так вот. А тут у нас Николай Викторович уронил ее. Нормально. Сразу видно, пули стрелял. Сквозное отверстие в легкие. Возможно, даже позвоночник. Бля, сколько надо сил с этой охотой иметь. Силы надо много. Я, кстати, тут еще слегу пру. Вот тут пойдем. А чё кверх ногами валяться? О! О, с белой мордой, ни хера себе таких не видел. Ну, с полем. С рыбой, с мясом. Вот такая вот скотинка попалась. Вход стой? По месту, короче, да? Может даже помесь каким этим. Смотри, какая она. А? Да. Что-то кто-то стоит там внизу. Нормально. Это вход. Выход? Да. Давай разрядимся и по чаям. По чаям. Я думал, ты пачку сигарет достаешь. Заборнуть. Знаешь, что сделай? Из этого, из затвора вытащи. А хотя, я имею в виду, я с собой лося тогда потащу, вдруг лиса какая вылезет. У меня в этом. Нет, нигде. Подержи, пожалуйста. Давай. Сейчас я патрон, блядь, даже пачку спечатал. Хорошая. Гнутая, какая-то. Ебать копать, косуль завалил. Хуя ты, блядь. А ты думал? Игрушка, что ли, играл? Убийца, блядь.
Ну, Михаил Борисович ее загнал, конечно. Ну, как всегда, в принципе. Загони, я стрельну. Вот зайца последнего его, блядь, загона я взял. Чай может быть переслащенный. Слащёный, теперь соленый. Согласен. Бабушка тогда. Как тебе вчера память, кстати, был. Тоже небесно. Батьку. Манки, нахуй, нихуя. Вместо сахара? Да. Да что, спонсор с утра термос. Какой? Забери любой, мне пофиг. На кровях. Сегодня вечером шулюмка. С самогоночкой. Ебать, опять пить что ли нахуй? Вчера, блядь, нахуя. Я вчера не стал. Я вчера в 7 лег. Вечера я... А я... О, ну даже горячий. Так вот мы и охотимся. Фу, блин. Горку она, конечно, тяжело шла. Ломай через коленку, ну смотри. Маленько эти... Что, не нужно, а то сейчас изорвемся об них. Сколько ей? 2 года где-то, да? 2,5. Будет 3. Примерный вес мяса сколько? Килограмм 20, наверное, в ней мясом. Тяжелые. Ну, 25. 20. В гору, когда тащишься, 30. Все, понял. 25 килограмм. Может быть. Тут написано примерный, поэтому. Сегодня 5-е. Января. Завтра рождественские сочения. 2000? 25-го года. Фонарежек. Ну все, Косуль Сибирская, 3 года, 25, Рамзайская, 5 января 2025 года. Подпись. Вот концы. Не получится, на палке понесем. Как на месте. Вот так, да? И во вторую лыжну. Да, да. Давай тогда выровнять и продевать. А они будут потихонечку ползти. Давай, вяжи. Обрезано? Да, ну как опустить. Ага. Так, а животик ты тоже зафиксировал, да? Ну. Да еще раз обрежь его. Обрежу. Обрежь прям. Она и так пролетит концепция. Ты не дает. Пошла. Убери. В маленьком отсеке картонный чехольчик. Да. Сейчас попробуем, если что, за палкой вернемся. Юзом тащить, не в руках нести ее. Охотники. Ах, как у нас земля, охотник нигде не пропадет.
Зачем? Стой, стой. Отпусти. Нахуй, вон. А я тут. Меня отслеп. Будем. Вот так, друзья, мы закрыли сезон охоты на косулю. Колян добыл косулю. Все. Кто забыл, тот и тащит. Кто тащит, кто туда был. Сама едет. Вообще сказка. Начнем с Барсика. Друзья, Николай вот у нас добыл мясо. И мы сейчас будем делать из него шулю. Авторский. Вот такие ингредиенты. Сейчас обжаривается мясо. Изначально сейчас немножко масла прогреется, мы туда чеснок добавим. Да, мясо все нормальное. Масло диетическое. Масло сейчас греется, чесночок в нем немножко закипает. И добавляем масло, обжариваем его со всех сторон. Потом туда зажарочку пускаем. Короче, залили воды, немножко поварили мясо. Сейчас забросили туда морковь, картошку и лук. Лук целиком, потому что не все любят вареный лук. Мы его если что выбросим или не будут себе накладывать его люди. Или съем. Все, сейчас солим, перчим, доводим до кипения, ждем, когда сварится картошка, и все готово. Вот. Шулем у нас приготовился. Финальный охот. Да. Добавляем зелень. Сейчас у нас зима, середина. Витамины всем нужны. Ну-ка, швырника. А ты постучи вот ее крышечку вот так вот. Да, такая красота. А видно, как она оттаивает. Под рюмочку, дыши рюмочку. Прогорай. Окрошка какая-то, блядь. Окрошка. Шилить нормально, чтобы поняли все. У нас есть, это не окрошка. Ой, выпотел немножко. Дворники надо прибавить.